Почему дешевый ремонт видно сразу? Иногда заходишь в квартиру и сразу понимаешь, на ремонте сильно экономили, даже если мебель дорогая и все выглядит современно. Потому что дешевый ремонт выдают мелочи. Кривые углы, щели возле плинтусов, неровный свет, ламинат, который начинает скрипеть через полгода. И самое интересное, большинство людей замечают это неосознанно. Можно купить дорогой диван, но плохая отделка все равно портит ощущение от квартиры. Поэтому хороший ремонт — это не про золотые материалы, а про качество работы и внимание к деталям. Именно детали делают интерьер дорогим на вид.